секунда может изменить всю твою жизнь. Только представь, 7 миллиардов человек. Кто-то сейчас просыпается, а кто-то только ложится спать. Кто-то только что поцеловал свою любовь впервые, а кто-то сделал это в последний раз. Кого-то бросили, а кто-то стоит на краю дома. Кто-то сейчас врет, что больше не любит, а кто-то прямо сейчас врет в глаза человеку, который готов отдать жизнь за него, потому что любит. Кто-то встречает рассвет со своей будущей женой, а кто-то уезжает далеко, оставив свою любовь дома. Кто-то наконец вернулся домой, кто-то стоит на коленях в слезах перед больничной койкой, а кто-то плачет от счастья. Возможно, сейчас умрет тот, о ком никто и не вспомнит. А сейчас где-то парень пишет свою песню, которую будут напевать подростки спустя сотню лет. Сейчас девочка допишет стих, в строках которого каждый найдет себя. Кто-то сейчас пьет за любовь, а кто-то из-за любви. Кто-то сейчас мечтает под нотки музыки, а кто-то может мечтать только держа руку любимого человека. Наша жизнь состоит из моментов, и каждый момент важен по-своему. Цени каждый.